присутствуем на замечательном празднике «Пионерии». Этот праздник – это областной этап нашего республиканского смотра конкурса агитбригад, пионерских агитбригад «Зажги костер добра». Он посвящен самой важной дате нашей Витебской области, я считаю, как председатель областной пионерской организации. Это 95-летие пионерского движения Витебщины. Наша основная, конечно, это зажечь наших детей на какие-то добрые дела, замечательные поступки с помощью агитбригады, либо с помощью любого творческого номера. Это не важно. Главное, они сегодня все с нами, заняты этим прекрасным делом ежедневно, еженедельно. Вот. И мы гордимся тем, что сегодня у нас такое количество гостей, такое количество пионеров сегодня собралось под этой крышей, замечательной крышей.